вместе с Господом, с характером, с делами, и тогда, и тогда жизнь тогда станет ну, будет иметь хороший результат. Обращаю также внимание, возвращаемся ко второму посланию Коринфянам к третьей главе, обращаю внимание третий стих. Вы показываете собою, что вы письмо Христово через служение наше написанное не чернилами, но духом. Через служение наше написанное. Очень интересно. Очень интересный такой, знаете, критерий. Если ты хочешь посмотреть, что это за люди, посмотри на их внуков. Чтобы узнать, хорошие ли были ученики у Иисуса Христа. Посмотри на церкви, которые остались после них. Коринфская церковь – это результат оценки служения апостолов. И это результат того, ну, это таким образом Иисус мог проверить и понять, нормально ли он обучил, нормально ли апостол Павел с учениками следовал тому, чего он, что он принял от него. И, судя по всему, раз все узнавали, что они послания Христова в корейской церкви, то Иисус довольно-таки неплохо научил, научил апостолов. В 20 веке был один популярный автор, который очень сильно и много учил, как воспитывать детей. И он все говорил о том, что нужно давать детям больше свободы. Книжки распродавались огромными, огромными тиражами. Это был доктор. Бенджамин Спок, ну, конечно, его и доктором назвали уже. Такие книжки пишет, столько много всего. Один из его внуков повесился. Хорошее ли было служение у Спока? Хорошее ли дело он делал? Ну, он, конечно, думал, что он хорошее дело делал. Но результат мы видим по внукам. Он научил своих детей чему-то. И тому, чего дети научили своих детей, это и был результат служения. Это и было результатом служения. Похожую мысль говорит апостол Иоанн, третье послание 1.4. Для меня нет большей радости, как слышать, что дети мои ходят в истине. Поэтому Каринская церковь со своими дарами, со своими талантами, со своими способностями, и которая вся была такая светящаяся, то она была хорошим результатом служения апостолов, которых научил Иисус Христос. Естественно, что если ты с учителем, когда учитель твой в центре тебя, когда учитель тебя вдохновляет, когда ты с ним проводишь время, то тогда и это, ну, это влияет на твою жизнь, влияет на, то, на твои повадки, на твою жизнь, на всю, влияет на твое хождение. Очень важно от того, ну, какую атмосферу приносит учитель, и пребываешь ли ты в этой атмосфере. То есть я не говорю о том, что можно достичь какого-то характера любви без Иисуса Христа. Никогда. Можно ли сделать настоящее дело веры и любви без Иисуса Христа? Невозможно. Только все с Ним, только все взирая на Него, радуясь от Него, радуясь от Его присутствия. Ну, например, как вообще учитель в школе или преподаватель в высшем учебном заведении, как он влияет на почерк тех, кто находится у него в аудитории, в классе. Вы ну, знаете, там, если любимый учитель, то у тебя конспекты такие, что ну, красивее, чем в книжке получается. А если это такой учитель, который только там успевает, знаешь, задиктовывать, у тебя почерк такой, как, как курка лапой то ты уже и потом издавать не хочешь этот предмет, потому что ну, такого там понаписывал, понадиктовывал тебе. Был такой у нас, уже, уже мы нервничаем, мы уже все студенты бросаем ручки о парту, мы буяним, не хотим уже писать, а он такой, что устали? Мы говорим, да, ну в надежде, что будет какая-то поблажка. Он говорит, пиши дальше. Такой добрый. Я не знаю, какая атмосфера, ну, у, у докторов я не знаю какая у них ну атмосфера какую им создают может быть пациенты которые приходят ну вы знаете как они классно ну, выписывают рецепты там. и э, иногда хочется спросить э, вы уже рецепт пишете или еще ручку расписываете э. Атмосфера, которую приносит учитель, она влияет на, на читаемость, она влияет на, ну, на открытость, влияет на, на нашу жизнь. И, и это очень сильный критерий, я говорю тебе, если ты уже ну, давно в церковь ходишь, если ты уже думаешь, что ты очень много знаешь, много ходишь, спроси у себя в своей жизни: есть ли, есть ли такие люди, которые прочитали тебя как послание Христова? и стали хороши, как Каринская церковь. в данном случае их укоряют, Ну, в общем-то, они хороши были, они интересны были. Если в твоей жизни, ну, служил ли ты так, чтобы тебя легко прочитали, бегло, знаете, как маршрутки проехали, и дальше это увлекло людей за, ну, за Иисусом, увлекло за твоим учителем, ты поменял атмосферу, обстановку, в которой они находились. И это хороший, хороший вопрос, который ну, каждый Каждый может сам себе, может сам себе задать. Ох, друзья, в общем-то все. Давайте, давайте помолимся. Давайте помолимся. Потому что на самом деле, вот честно, мы видим о том, что требования высокие. Требования высокие, довольно-таки высокие. И если супружеская пара начинает жить и, и остается только слово надо, остается только слово забота друг о друге, но ну, надо там делать и то и все, и если это все остается, а любви нету в этом всем, то это, эти отношения они превращаются в катару. И вот я верю о том, что наши отношения с учителем, наши отношения с Богом Богом, наши отношения с Иисусом Христом они не есть каторга, они должны строиться на любви. И дальше уже все остальное, как что-то естественное, оно происходит само собой, и оно становится красивым. А если убрать вот этот вот элемент любви и оставить только сводку правил, что надо делать, это непосильный груз. Вот просто правило религии, это непосильный груз, который не выдержит ни один человек, и он не понимает смысл этого всего. Но когда есть отношения с Христом, то мы сможем стать тем добрым посланием, которое может прочитать любой человек. Боже, ты, ты с нами, ты, ты в нас, среди нас. И Ты прикасаешься сегодня к нашим сердцам. Ты открываешь их, и мы открываемся пред Тобою. Мы понимаем, Господи, что недостаточно мы в нашей греховной плоти имеем такую полноту, которая бы всегда и во всех обстоятельствах свидетельствовала бы о тебе, о силе твоей, о славе твоей. И мы сегодня, Господь, к тебе в первую очередь приходим, чтобы ты подкрепил нас, чтобы ты наполнил нас еще больше своим присутствием, еще больше наполнил нас своей любовью, еще больше дал нам сил и вдохновения на то, чтобы преобразовываться в твой образ, на том, чтобы мы становились этим прекрасным письмом Христовым, которое написано не на скрижалях каменных, но на платяных скрижалях, и не чернилами, но, но Духом Твоим. Господь, излей, прошу Тебя от Духа Твоего, чтобы пришли Твои перемены, чтобы пришло Твое преобразование. Я прошу Тебя, чтобы сегодня мы стали и были, и продолжали быть той церковью, когда говорят, там ученики Христовы, их узнают, потому что они имеют такую любовь друг к другу, они так хотят друг другу помогать, так хотят быть услужливыми друг для друга, что я нигде такого не видал. Господь, помоги нам всегда быть такой церковью, помоги нам возрастать в такое собрание. Боже, помоги нам замечать друг друга, помоги любить друг друга. Я верю, что в такое, к такому собранию постоянно будут хотеть приходить еще больше и больше. Ты будешь прилагать спасаемых еще больше и больше. Боже, вдохнови нас, пожалуйста, наполни нас своей любовью, чтобы наш характер он преобразовался в любовь, наполни нас своей любовью, чтобы наша жизнь она была полна дел любви и веры. Господь, наполни нас такой любовью, чтобы мы принесли то послание. И те, кого мы научим, хорошо научили других, те, кому мы это передали, чтобы на них смотрели и говорили, это, это настоящие ученики Иисуса Христа. Их видно, их видно сдалека, они, они другие. Боже, молю Тебя о том, чтобы была Твоя сила в церкви, молю Тебя о том, чтобы было Твое наполнение в церкви. Молю тебя за каждого, кто сейчас борется на свободу над грехом, да будет Господь свет твой сиять, пусть дух Твой освобождает, пусть сердца и дух открываются, пусть будет та любовь, которая доверяет, которая открытая. Боже, мы нуждаемся в Тебе, нуждаемся в благословении Твоем. Мы благодарим Тебя и славим Тебя. Господь, я верю, что когда Ты спросишь, где мы были в тяжелое время для, для этого мира, мы скажем, Господь, мы служили этому миру. Ты знаешь, Ты видишь, все наши дела, все наше сердце, оно пред Тобою. Спасибо Тебе, наш Бог. Мы Тебе высылаем славу Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь. Слава Ісусу Христу, можете присісти. А, а сьогодні весь світ християнський святкує День Троїця, П'ятидесятниці. На 50-й день після того, як воскрес Ісус Христос, Він ізлив Духа Свого на церков Свою. І учні, що пішли і проповідували Євангелія в силі Божій. Ми святкували Пасху не так давно. Я вже каявся, що ми не перейшли. Но, но, знаєте, я маю, що Ісус Христос нам не заповідував святкувати свята. Ісус Христос воскрес. І Він не воскрес тільки на Пасху. Він кожен день повинен бути в нашому житті живий і воскресший. Кожного дня ми просипаємося, ми говоримо, Ісус, я дякую, що Ти помер за мене, Ти змінив моє життя. Тому якщо ми будемо тільки святкувати Воскресіння Ісуса Христа на Пасху, то маленька ціна наша. Ну я хочу на щоб ми собі напам'ятали, як там не так. Нагадували, нагадували те, що Ісус Христос послав Духа Святого. Не тільки день П'ятидесятниці, але кожного дня, щоб ми сповнювалися Духом Святим. Це Бог, який дав від Свого Духа, каже, на, і злив на всяку плоть, щоб ми мали Божественну часть в нашому, нашому житті, і ми змінювалися. Друзі, те, що ми хочемо побороти, саме Своїми силами, це дуже тяжко. Але я вірю, коли торкається Дух Святий, коли приходить помазання Боже, тоді все змінюється. Люди каються, розкаюються, змінюється. Ми вчора спілкувалися з нашою сестрою Світланою Грибінюк, Грибінок, Грибінок, да Вона просто розказала, як вона покаялася. Вона така бойова була. Зараз вона бойова, але вже не така, як була. Вона воювала там з сусідкою. Просто каже е матюків чотири етажа саме не вміщалися. Але коли в цій там розборках з сусідкою, я почула, а вже чоловік ходив і молився, мабуть, за неї. Ходив вже в церкву, десь там Міхаїл Лєбєдєв, молився. І вона чує в собі, коли каже: якщо ти не зупинишся, ти попадеш в про... ну, пропасть, ти просто там. І вона зупинилася, вона зрозуміла, що вона щось робить не то. Всі розборки прикратилися, навіть сусід побачив їх, каже: я вам не вірю, що ви знов не продовжите. І після цього каже: я пішла на служіння. Коли призвали на каяття, я вибігла. І після цього там щось трапилось, каже, я ударила ногою об скейт, який там лежав, і я знаю, що я була повинна говорити. але я почула в своєму розумі. У мене нема матюків, це було чудо. Нема, Бог змінив. Бог дав нове серце. Ви розумієте, що ти можеш старатися правильно говорити, але в ті моменти, які ти себе не контролюєш, ти будеш. Проявляти свою сущність. Дух Святий прийшов змінити нас, і Біблія каже, що Він дав залог Духа Святого. Я прочитаю одну е, історію із діяння апостолів, написано. Написано, написано е, 10-й розділ. Е, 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 е. Прочитаю з 39-го вірша. Ми всі свідки всьому, що він учинив в юдейському краї та в Єрусалімі та вбили його на дереві повісивши, але Бог воскресив Його, його третього дня і дав йому, щоб з'явився не всьому народові, але наперед Богом вибраним свідкам нам, щоб з ним їли і пили, як Воскрес він із мертвих. І він нам звелів, щоб народові ми проповідували та свідчили, що то він є призначений Богом суддя живих і мертвих, усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів, Його імення. І як Петро говорив ще словаці, Злинув Святий Дух на всіх, хто слухав слова. І обрізані, віруючі, що з Петром прибули, здивувалися дивом, що дар Духа Святого пролився також і на поган. Бо чули вони, що мовами різними ті розмовляли, та Бога звели. Знов і знову. І ми могли, так як і учні, які були сповнені Духа Святого, вони вийшли і проповідували. Дух Святий дав, дав їм життя, нове життя дав. Хай Бог всіх благословить. Давайте ми ще піднимемося, помолимось. Ми попросимо Бога, щоб Бог наповнював нас, щоб Бог давав силу нам, нам так і є... Недостатньо сьогодні, нам так недостатньо, щоб Дух Святий відкривав нам слово. Дух Святий відкривав нам слово, надихав нас на ту роботу, яку дав нам, повілів нам. І я вірю, що коли Дух Святий відкриває, приходить життя. Тому що в Дусі Святому є життя для кожного віруючого Ісуса Христа. Дорогий Небесний батько я дякую Тобі за Дух Твій Святий, який ти вилив, Господи. На церкву Твою, на синів Твоїх, на апостолов Твоїх, на вірних тих, хто слухав Слово Твоє. Господи, я вірю, що Дух Святий наповнює кожне серце, хто прагне Його, хто, хто шукає Його, хто має бажання, Господи, бути наповнений, Він наповнює. І я прошу, Господи, вилий на Духа Твого, на церкву Твою, щоб кожна людина, яка приходить на це місце, вона Переживала присутність Твою, переживала слово Твоє, яке відкривалося і оживало внутрі. Ми молились во отця і Сина і Святого Духа. і Він сказав Амінь. Бог да буде з вами. А а тепер, а тепер тепер можете присісти. Тоб, е, е, як там на українській мові? Тепер. да